любимые стихотворения? Красивое стихотворение. Наверное, всех любимые стихотворения. Да. Я беру кривоногое лето коня, как горбушку беру, только кончится вздох. Белый пруд твоих рук очень хочет меня. Ну, а вечер и Бог. Ну, а вечер и Бог. Знаю я, что меня берегут на потом. И в гостиной, где чахло целуются свечи, оставляет меня в гениальном пальто, выгребая всю мелочь, которую нечем. Я стою посреди анекдотов и ласт. Только окрик слетит, только ревность притухнет. Серый конь моих глаз. Серый конь моих глаз кто-то влюбится в вас. Я весна придумаю, только ты им не верь. И не трогай с крыльца в тихий траурный дворик люблю. Ведь на медные деньги чужого лица даже грусть я себе не куплю. Осыпаются руки, идут по домам. Низкорослые песни поют, люди сходят с ума. Люди сходят с ума, но коней за собой не ведут. Снова лес обо мне называет купцом. Говорит, что смешно, скулас. Но стоит, как свеча над убитым лицом, серый конь мой глаз. Я беру кривоногое лето коня. Как он плох, как он плох, как он плох. Белый пруд твоих рук не желает понять. Ну а Бог, ну а Бог, ну а Бог.